хорошие условия Вас сейчас устраивают трехмесячная задолженность на зарплате. на напишите на меня на зарплату на зарплату на зарплату Каменский зарплату на зарплату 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 а зарплату на зарплату на зарплату А что нас будет? Просто щоб доїти вже, хоча б до пенсії людям доробити. Три інстанції: Укравтодор, ПАДДАК так автомобільної дороги України і Служба автомобільної дороги. Я вже написав ранок. <раплива> а група гру з підписами. Я з підписою відправив по електронній почті. і ту кругом На кауда куди? Аж на, на самий верх, в Київ.

Значит, сегодня, сегодня я выехал на дорогу, на дамбу, вместе с начальником ВО, с начальником отдела техконтроля, Значит, для того, чтобы проконтролировать качество выполнения работ. Вчера, поступ... вчера был комментарий Александра Федоровича Северина по поводу того, что делается барьерное ограждение, упомянул службу автомобильных дорог, чтобы, главное, она приняла работы. Это насторожило меня как заказчика решил сам выехать, просмотреть, о чем идет речь. Значит, хочу прокомментировать выполнение работ. Первое. Выполнение работ происходит не на высшем уровне, конечно, потому что материальное состояние оба жел... остается, желает быть лучшим. Но, исходя из того, что есть, мы можем видеть, что работы проводятся не совсем качественно. Объясню, почему. Потому что... Значит, почистка, очистка ленты произошла, но с учетом того, что э, лента старая и уже много наложений есть краски, значит, э, качество, качество работы удовлетворительное. Почему? Подготовительные работы не проведены. Значит, проведена очистка, проведена э, промывка барьерного ограждения но самой подготовительной работы, э, избавления от ржавчины и снятия старой краски не произошло. Это говорит о том, что качество работ плохое и принимать эти работы мы не можем. Э, именно работы э, в пункте подготовительное. Значит, конечно же, люди работают люди делают работу свою качественно, но с учетом того, что неподготовленная база, они ее просто не могут выполнить качественно по причинам, которые я выше уже упомянул. Мало того, поступили жалобы работников был автодора. Увидев меня, они задавали мне вопрос, почему до сих пор у них не платится заработная плата. Хочу еще раз объяснить, что Служба автомобильных дорог является балансодержателем и властником автомобильных дорог Черкасской области. ДП «Черкасский облавтодор – это генеральный подрядчик, генеральная подрядная организация, которая отвечает за эксплуатационное содержание автомобильных дорог в Черкасской области. Все вопросы, которые связаны с заработной платой, должны относиться к руководству ДП «Черкасский облавтодор, в частности, Северину Александру Федоровичу. Когда прозвучал вопрос мою сторону о том, что они уже три месяца без зарплаты, хочу еще раз отметить, что служба автомобильных дорог не платит зарплату сотрудникам ДП Черкасский Обавтодор. Служба автомобильных дорог принимает работы и оплачивает уже готовые выполненные работы, которые представляет в формах ДП Черкасский Обавтодор. Поэтому хочу отметить, что на данном этапе Задолженности службы автомобильных дорог в Черкасской области перед ДП был автодор нет. Значит, все вопросы, которые задают работники, рядовые сотрудники ДП Черкасского Оболавтодор должны адресовать по поводу зарплаты должны адресоваться в сторону руководства ДП Черкаский автодор Если я предложил людям написать на мое имя, Коллективное обращение по поводу невыплаты заработной платы. Я им пообещал, что я обязательно приму к сведению э, их коллективную жалобу. В свою очередь я ее обязательно переадресую на э, главу профсоюзной организации Наочеренко Галину Юрьевну. Она э, должна быть активным деятелем уже как э, один из э, самых... Э, один из сотрудников, который имеет большой опыт работы в этой сфере. Вот. И обязательно адресую, адресую это коллективное обращение в Укравтодор, под автомобильной дороги Украины, для того, чтобы обратить внимание руководства дорожной сферы, управления дорожной сферой, на проблемы рядовых людей, с которыми столкнулись мы сейчас в Черкасской области.